такими полосками не пойдет. Вообще висит безотносительно к ветру. Ему, по-моему, на ветер абсолютно без разницы. Понимаете, когда он стоит хвостом к ветру, да, там угол отрицательный, ему задувает хвост. Такие момент получается. А вот у него оперение, ну понятно, дрожит. Почему? Потому что тот самый поток-то пульсирующий. Ну, на веселье. А? На веселье. При скорости, ну я сколько? А если горизонтальную балку на оперении сделать меньше? Чтобы она не воспринимала поток. Она же создает отрицательное давление. Есть так называемая ложка, горизонтальная ложка. Есть расчеты там, Петросян, мало самодельно, конечно, еще больше надо делать. Вот и кричат, и балку укоротили короткую, и хвостовое оперение очень маленькое. А та машина, которая в Питере стоит, она полностью беспилотная уже, да? Да, она летала, ну как, с пилотом, но по маршруту пилот показывал, руки ноги высовал. То есть по маршруту без пилота. А датчики вы сами систему ставили, да? Это друзья расточали. Делали все.